В первой части мы показали, как начались исследования астрономических функций древних святилищ Ингушетии. Мы рассказали, что от святилища Метер-Дала Солнце в день весеннего и осеннего равноденствия сходит точно над горой Цей-Луам. И это фантастическое зрелище было очень интересно для древних людей. И поэтому на линии, соединяющей восход Солнца в вершину горы Цей-Луам и точку на горе Мят-Луам, обозначили будущим святилищем. И само здание было построено так, что ось этого здания показывала восход Солнца в день зимнего солнцестояния и заход в день летнего солнцестояния. А другое святилище Мят-Сели было построено на линии, соединяющей Солнце на закате в день зимнего солнцестояния, вершину горы Казбек и точку на горе Мят-Луам, где было в будущем построено святилище. Но при инструментальных наблюдениях на местности с помощью компаса мы уточнили, что Солнце 22 декабря все-таки садится немного правее горы Казбек. То есть, чтобы точно, как по мифу, дракон, который жил на горе Казбек, пожирал Солнце, святилище должно было быть построено или чуть ниже по склону горы, или вершина горы Казбек должна была выше. Мы проанализировали, как ведут себя вулканы. Гора Казбек – это стратовулкан. Вулканы тысячелетиями, даже миллионами лет растут, как фурункул, и потом извергаются и уменьшаются в размере. Вот мировая статистика. Вулкан Санторин уменьшился на 62%. Везувий опустился на 12% после извержения. Тамбора уменьшился на 34%. Каракатау на 59%. Сент-Хеленс на 14%. Вулкан Катмай на 11%. Вулкан Безымянный на 6%. Поэтому стратовулкан Казбек, который сейчас 5034 метра, его извержение было в 650 году до нашей эры. Он, по нашим расчетам, уменьшился на 27%. То есть это средняя величина для вулканов, то есть ничего удивительного тут нет. И был высотой 6978 метров. Этот вулкан был самый высокий на Кавказе. И, возможно, даже миф о Прометее, греческий миф, возник здесь. И этот же миф повторяется у всех народов Кавказа. О боге или о кузнеце, о нарте, который похитил огонь для людей и был прикован на горе Казбек. Извержение вулкана произвело очень большие изменения в природе и в сознании людей. Родились новые мифы. А потоки лавы дошли до реки Терек и до места, где сейчас современный город Владикавказ на севере или Тбилиси на юге. Вот как выглядел закат солнца в день зимнего солнцестояния в начале первого тысячелетия до новой эры, точно за гору Казбек. Поэтому тут зародились такие мифы, что дракон лежит на горе Казбек и пожирает солнце. И из-за этого один из нартов
убил дракона. Дракон в конвульсиях начал бить хвостом, и гора Казбек уменьшилась. И дракон сдох и исчез. Это миф об извержении вулкана. В этом мифе показано представление древних об извержении вулкана. И гора Казбек в Ингушетии получила название Бешлуам, растаявшая гора. Также Казбек называется Сырмак Бажина Корта, вершина, где лежал дракон. Задача дальнейшего исследования – установить, почему здание святилища Мядьцели, которое построено, конечно, было намного позже, в XI или XIV веках нашей эры, почему оно сориентировано в таком направлении, для чего у него были сделаны щели в стене в виде оружейного прицела, очень узкие. Понятно, что солнце в них попадает только в определенный день. Также нужно продолжить исследования по третьему наименее сохранившемуся святилищу на горе Мятлуам.